Самуил Маршак. Круглый год. Открываем календарь. Начинается январь. В январе много снегу на дворе. Снег на крыше, на крылечке, солнце в небе голубом. В нашем доме тупят печки, в небо дым идет столбом. Февраль. Дует ветры в феврале, воет в трубах громко. Змейка мчится по земле, легкая поземка. Поднимаюсь, мчатся вдаль самолетов звенья. Это празднует февраль, армия рождения. Март. Рыхлый снег темнеет в марте, тают льдинки на окне. Зайчик бегает по парте и по карте на стене. Апрель! На дворе звенит капель, по полям бегут ручьи, на дорогах лужи, скоро выйдут муравьи, после зимней стужи пробирается медведь сквозь лесной валежник, стали птицы песни петь и расцвел подснежник. Май. Распустился ландыш в мае, самый праздник, в самый первый день. Май цветами провожая, распускается сирень. Июнь. Пришел июнь. В саду щебечут птицы. На дуванчик только дунь, и весь он разлетится. Сенокос идет в июле, где-то гром ворчит порой, и готов покинуть улей молодой пчелиный рой. Август. В августе урожай плодов, много людям радости после всех трудов. Солнце над просторными нивами стоит, и подсолнух зернами черными набит. Сентябрь. Ясным утром сентября хлеб молотят села. Мчатся птицы за моря, и открылась школа. Октябрь. В октябре чистый дождик на дворе. На лугах мертва трава, замолчал кузнечик. Заготовленные дрова на зиму для печек. День 7 ноября, красный день календаря. Погляди в свое окно, все на улице красно. Вьются флаги в ворот, пламенем пылая. Видишь, музыка идет, там где шли трамваи. Весь народ, и млад, и стар, празднует свободу. И летит мой красный шаль прямо к небосводу. В декабре, все деревья в серебре. Нашу речку, словно в сказке, за ночь вымостил мороз. Обновил коньки, салазки, елку из леса привез. Елка плакала сначала от домашнего тепла. Утром плакать перестала, задышала, ожила. Чуть дрожат ее иголки. На ветвях огни зажглись, как по лесенке по елке огоньки взбегают ввысь. Блещут золотом хлопушки. Серебром звезду зажег, добежавший до верхушки, самый смелый огонек. Год прошел, как день вчерашний. Над Москвою в этот час бьют часы Кремлевской башни. Свой салют 12 раз.